Привет-привет, дорогие Taehyun Lovers! Снова рады приветствовать вас на канале BTS Army, самом искреннем, теплом и пробуждающем любопытство доме для всех поклонников Ким Taehyunа по всему миру. Серьезно, никуда не уходите. Потому что в этом видео мы говорим не только о Ким Taehyunе как о самом красивом мужчине в мире, но и о той стороне, которую камеры показывают крайне редко, о его по-настоящему искренней близости с Чонгуком и Джином, о маленьких, на первый взгляд, простых моментах, которые в итоге потрясли эмоции миллионов людей. Здесь вы узнаете, почему связь между Ким Taehyunом, Чонгуком и Джином — это не просто контент. Почему именно этот момент заставил фанатов по всему миру замереть, улыбнуться, а кого-то даже почувствовать злость. И почему декабрь уже называют месяцем, который армии никогда не смогут забыть. Смотрите до последней секунды, потому что одна маленькая деталь в конце этого видео может навсегда изменить то, как вы смотрите на Ким Taehyuna. И не забудьте, поставьте лайк этому видео, напишите свое мнение в комментариях, подпишитесь на канал и включите уведомления. Поделитесь этим видео с близкими друзьями, потому что если вы здесь, значит вы не просто зритель, вы настоящий Taehyun лава. Это решает все. Потому что то, что произошло в декабре 2025 года, было не просто обычным прямым эфиром на Weverse и не мимолетным милым моментом. Это был эмоциональный взрыв, доказательство силы настоящей человеческой связи. И если вы до сих пор считали, что близость BTS — это всего лишь фан-сервис, эта история заставит вас злиться, удивляться и по-настоящему замолчать. На экране мы видим Ким Taehyuna, сидящего спокойно, с нейтральным, но наполненным смыслом лицом. Но камера улавливает нечто куда более опасное для сердец зрителей — смех, спонтанные движения и маленькие взаимодействия, которые кажутся слишком честными, чтобы быть срежиссированными. Цифры на экране не иллюзия. 3 978 285 зрителей в прямом эфире и 71 058 327 лайков. Это не просто статистика, это реакция всего мира. И тут возникает вопрос, почему нечто настолько простое смогло всколыхнуть миллионы людей? Именно в этот момент Ким Taehyun произносит фразу, которая полностью меняет атмосферу. Честно говоря, я действительно планирую показать себя в хорошем форме на концерте. В этот раз я хочу показать более устойчивую, более приземленную версию себя. На первый взгляд, простые слова, но с психологической точки зрения они невероятно сильны. Ким Taehyun не продает образ, он опускает защиту. В индустрии развлечений, где все носят маски, такая искренность кажется почти опасной, потому что она слишком реальна. Затем они смеются, без сценария, без плана. И зрители коллективно задаются вопросом «это сон?». А потом Ким Taehyun легко, но с глубоким смыслом говорит: «Перед тем, как выключить эфир, мне нужно кое-что сказать. Чонгук, ты ведь был у меня дома, верно? Я сделал у себя дома особую зону, чтобы выражать благодарность участникам. Это не история о больших сценах или грандиозных шоу. Это история о личном пространстве, о человеке, который создает особый уголок не для наград или трофеев, а для чувства благодарности». И именно в этот момент Чонгук без лишних слов приносит воду для Ким Taehyuna и Джина. Простой жест. Но именно тогда многие зрители почувствовали, как на глаза наворачиваются слезы, потому что искренняя забота всегда сильнее громких слов. Затем Ким Taehyun говорит: «Я живу с чувством благодарности к участникам». Он смеется и добавляет: «Это действительно смешно». Смешно для Ким Taehyuna, но болезненно для части зрителей, потому что не у всех есть такие крепкие и теплые отношения. Когда Ким Taehyun начинает говорить о Джине, его голос меняется. Он становится мягче, более уважительным. Джин Хён — это человек, который всегда показывает свою настоящую сущность. Без маски, без ролей. Когда Джин признается, что хотел бы спеть «Blue and Grey», потому что любит эту песню, но сомневается из-за грустных воспоминаний, в комнате воцаряется тишина. И именно здесь проявляется эмпатия. Не всякую боль нужно озвучивать, и тогда Ким Taehyun выбирает свет «Fly me to the moon». Его баритон льется тепло, спокойно и глубоко. Чонгук и Джин слушают молча.
Это не про вокалическую технику, это про выбор света, когда кто-то почти тонет в воспоминаниях. И здесь история заканчивается вопросом, на который намеренно нет ответа. Был ли это просто обычный прямой эфир, или мы стали свидетелями нового стандарта эмоциональной честности в мировой индустрии развлечений? Одно ясно точно. Декабрь 2025 года не будет забыт. Не из-за скандала, не из-за противоречий, а потому что маленький смех, стакан воды и одна песня заставили миллионы людей почувствовать себя слишком близко, чтобы называть это просто развлечением.